как раз вовремя пришли. В самый раз. А мы на даче уже покушали. Я снимала там овощи. Очень вкусно получилось. Почему-то всю неделю очень хотелось этих овощей. Пробовала покупать там на набережной. И что-то не очень вкусно. А вот наши были вкусные. Я сейчас вот на озере. Помню, раньше оно было чище. Оно было очень чисто. И его было прям много воды. Здесь водилась рыба, я постоянно рыбачила. Вот этот вот камушек. Помню, с бабушкой здесь сидели. Так здорово. Привет, лягушка. Прикольная какая. Домик. Дедушка его строил сам своими руками. И вот это, кстати, озеро они тоже делали усилиями жителей. Столько всяких деревьев плодовых мой дедушка тут посадил. Ой, что-то не фокусирует. Дедуля насадил всяких плодовых деревьев. Там еще красивый кустик. А это вот персики цветут. Красивые. Вот этот вот. Такие цветы. А персики какие вкусные. Это не магазинные. Вообще выросла. Все мое детство практически прошло на этой даче. Очень люблю это место. Прям красота. А это вот у нас уже взошла картошка. И банька. Ты там камушки собираешь, да? Ой, какие камушки. Кажется, думали, что будет очень тепло.
а на самом деле дубак. Ветер леденющий просто. Было перерыва Сразу между, поменять. да, не было перерыва между обучением и реальным вождением. То есть, потому что если ты хотя бы 2-3 месяца не поездишь, Смысла нет, что учить. да. Блин, завтра поеду, все будет работать, ну сами чувствуете. Ну как тормозит, но опасно так тормозит, не понимаете. Страшновато становится. Все, едем домой. Ева практически всю дорогу спала. Не практически, а всю. Уже в городе. Окно очень чистое. Приехали домой. Было очень холодно, но светило хотя бы солнце. Но когда мы приехали в город, тут вообще дурак, все в куртках, в шапках, а Димка вообще в шортах поехал. А еще была полная электричка народу. И просто мы с коляской там перекрыли низкое сиденье, но благо никто не возмущался, все как-то так с пониманием отнеслись. Хотя мы были очень удивлены, потому что мы ездили другие разы, и такого не было. Ну, в общем, съездили мы все равно очень круто. Так что вот, спасибо, что смотрели.